Они спустились до реки смотреть на зарево заката, насеребрились их виски, и сердце неба крылато. Промчался длинный ряд годов, годов уныния и печали, когда ни алых вечеров, ни звезд они не замечали. Вот все измены прощены и позабыты, все упреки, вот только б слушать плеск волны, природы мудрые уроки, как этот ясный водоем навек отринуть самовластье и быть вдвоем, всегда вдвоем, уже не верующим в счастье. А в роще ладя самострел, ребенок, брат любимый Майя, на них насмешливо глядел, их светлых слез не понимая.